Приветствую всех домашних мастеров и любителей инструмента. В этом видео посмотрим цену на термовоздушный фен Deco 220 вольт 2000 Вт с регулировкой в AliExpress. Заходим на сайт «Поиск ручных электроинструментов» по ссылке под этим видео. Нажимаем кнопку «Посмотреть цену». Цена актуальна на 18 февраля 2019 года. Данный фен стоит, цена в долларах, от 23 долларов 99 центов до 35 долларов 99 центов. Но мы вот сделаем вот так. Раз и сразу для России 25 долларов 70 центов, 2000 ватт. И только из России. А ну из Китая. Вот из Китая такая цена получается 23,99, 35,99. А ну посмотрим стоимость в другие регионы. Доставка в Россию платная. 26 долларов 39 центов. Угу, серьезно. Добро, смотрим. Беларусь. 13 долларов 16 центов. Казахстан. 13 долларов 16 центов. И Украина. Украина. 4 доллара стоимость доставки в Украину. Итак, что мы видим? Если из Китая, то доставка в Россию стоит 26 долларов 39 центов. Но нужно вот так для россиян. Ставим 2000 ватт и получаем. Из России вам будет доставка 25 долларов 70 центов. Вернее, стоимость, а доставка бесплатная. Так что именно для россиян нужно вот так заказывать. Из дома в дом. Вы были на канале «Поиск ручных электроинструментов». Это действительно удобный шопинг для всех домашних мастеров и любителей инструментов.